Микрофонов понавешали. Кто же знал, что тут бродит леший? Ну, что-то мы сегодня совсем забыли сказку о золотом петушке. А забыли. Ведь, да. Там такая же тема. Вот представьте, появляется лауреатка из какого-нибудь среднеазиатского клуба бардовской песни. Под псевдонимом? Шабахатская царица. Вот, и представьте, вот звездочет дарит петушка, а он, это такая флюгер, короче, показывает, где же эта лауреатка в данный момент находится. А кто же об этом нам поведает-то? Об этом нам расскажет клуб «Дива». И будет все у них. На «Дива». Красиво. Команда «Дива Плюс» готовится представить вам сказку о золотом петушке. Это мы микрофончики заодно проверяем. О бекенбардской царице и о волшебной силе авторской песни. Аплодисменты! Познакомьтесь, царь, извиняюсь, Дадон, повелитель местный он. От рождения до седин был на троне он один. Сейчас другие времена. Блок «Единая Россия» оттеснил его отдел. В общем, братцы, он запел. Не могу никак я, не могу никак, хоть тресни, написать такую песню, чтоб с конца и до начала песнь по-бардовски звучала. Вроде полный молодец, а от бардов лишь конец. Пусть слова чуть мягковаты, зато ноты из блата. Нога свободна от бедра, летит вперед навстречу лужам. Такая свежесть ведь с утра. Теперь я кому-то нужен. Я ухожу, а мне обратно. Тебе так хочется бежать. Ушла серьезность безвозвратно. Улыбку не могу сдержать. Ты ждешь меня, и я, любя, морковку дам, поглажу спинку. Как жил я раньше без тебя, мой нежный друг, морская свинка. Ну,
не так. Покой лишь снится. Надо, видимо, влюбиться. Эй, послушай, звездочет, дай-ка мне сюда отчет, что там деется на свете и как там солнце нынче светит. Говорят, сыскалась дива. Молода, стройна, красива. И поет, как соловей. Надо свидеться мне с ней. Ты придумывай, что хочешь, я додив таких. Цып-ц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 ып. Вот тебе, мой голубок, необычный петушок. Он тебе, где дива скажет, и дорогу к ней укажет. Как зовут-то ту девицу? Бакенбардская царица. Ну давай, петух, кричи. Эту диву мне сыщи. Кукареку, ку-ку-ку, царствуй лежа на боку. Путь дан тебе далек, под Самару, на восток. Там на грушу веселится бакенбардская царица. Звездочет, готовь гитару. Отправляемся в Самару. Избить гитарой желтой готов я пол планеты. Меня позвать забыли, а просят улыбнись. Влиятельным экспертом, ну где же я только не был. И как же это без меня они там собрались. Подумать только, без меня они там собрались. Ку-ку-ку-ку-ку, царство лежа на боку. Ку-ку-ки-ки-ки, поезжай на Соловки. Ку-ку-ку-ку-ку, царство лежа на боку. Поезжай на бакенбарды, там сейчас тусят все барды. Ты достал меня, петух! Выбирай одно из двух! Или царевну мне покажешь, или в раз на плаху ляжешь. Не кричи, глядит народ. Грубость нынче не в почет. Я ж кричу не без оглядки, а с царя и взятки гладки. Вон какая-то идет, песню звонкую поет. Уйди, уйди, к чему мольбы и слезы? К мольбам любви, как лед я хладна. Я дочь полей, и как поэта грезы. Я изменчиво больна. Напрасно ты с горячей мольбою к моей груди и мой бедный друг привенешь. Твоих страданий я не успокою. За мною счастье, знай, ты не найдешь. Зачем, зачем любить? Зачем, зачем страдать? Хочу я вольной жить, лишь песни распевать. Пусть в шутках и в цветах сон жизни пролетит. Пусть песня на устах свободою звучит. С небес луна над спящим садом светит, любовью дышит эта ночь вокруг. Но в моем сердце отклика не встретит любви призыв мой бедный нежный друг. Была пора,
я ждала свидания, и сердце билось трепетно в груди. Но все прошло, оставь свои признания, уйди, забудь, мой бедный друг, уйди. Ай, красавица! Ей-ей! И поет, как соловей. Как зовут тебя, девица? Бекинбардская царица. Я ж везде тебя искал. Ой, я же ж тоже бардом стал. На тебе готов жениться. Нет, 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 нет. Что ответишь мне, царица? Ну, не люб ты мне, хоть тресни. Есть цари поинтересней. Вот Юрков и Кукелевич, Кукулевич, Федоров и Лисакевич. А Иващенко, опять же, Елисеев. Ну, неважно. Что ж ты ходишь вслед за мной? Песню, что ли, какую спой? Песню спеть какую, что ли? Ну, душа моя, и спой. Осталось 5 минут до вечера, и выглядите так доверчиво, и выглядите так доверчиво в своем сиреневом плаще. А мне б 100 грамм для обаяния, сыграл бы Баха на баяне, сыграл бы Баха на баяне, чтоб вас очаровать вообще. Была бы музыка органная, пока играл бы иоганная, пока играл бы иоганна сонату, скажем, ля минор. А вы бы млели тихо ахая, что знаю Баха лучше бахая, лучше Баха, что знаю Баха лучше Баха. И пели, и пили хлебное вино, потом для градуса эмоций-то я б наиграл еще и Моцарта, Вольфганга Амадея Моцарта. И только выбившись из сил, баян бы отодвинул сторону, еще разок налил бы поровну, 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 и сразу в спальню пригласил. Да! Ой! Поешь-то ты на диво, и умело, и красиво, ну и голос свежий свой. А в общем, я иду с тобой. Ну да, правда, рифмы чуть хромают, в ритм слова не попадают. Правда, рифмы чуть хромают, в ритмы слова не попадают. Слишком много, много рифм глагольных. Да ты, кажись, из малахольных бочку катишь на царя. Звездочет, ты это зря. Ты, Дадоша, не ори. Я вообще-то член жюри. Так что дам тебе совет. Хочешь, слушай, хочешь, нет. Больше классиков читай, песни слушай, повторяй, а особенно меня. Много песен у меня. Знай место, знай цену, да не лезь же ты на сцену. Без тебя там бардов куча, все один другого круче. Ноты надо подучить. Ну да что ж тебя учить? Лучше уж совсем не пой. Все, пока. Иди домой. Ну, а мне, Дадон, по
вкусу. Ну и что, что нету вкуса? Ну и что, что неказист? Не красив, не голосист, а зато поет с душой. Я, Дадон, иду с тобой. Сказка ложь, да в ней намек. Добрым молодцам урок. И не только, даже бардам. Здесь у нас на бакенбардах можно счастье обрести. Только сердцем пой, с азартом голос может подвести. Тут и сказочки конец, а кто слушал? Слався, слався, аккорд ля минор. Слався, слався, дикий хор. Будет завтра песни греметь парад. Виват бакенбардам, виват, виват, виват. Ну вот и сказочке конец. Осталось только удивиться. Взяв свой аккорд, полез подлец на бакенбардскую царицу. В ту ночь простор Пушкина гор оплакал разом всей природой. И их зачатье в ля минор и ля миноровые роды. Постскриптум. Но хоть царь не попадает в тон, но пальцы бегали по грифу, и, но получил отлуп Дадон за глагольные рифмы. Ну вот опять, как говорится, про бакенбардскую царицу стишки такие леший шпарит, ведь он в своем репертуаре. А мы сейчас... Нам только что рассказали все про мастер-классы. Про глагольные рифмы очередной раз напомнили. Поэтому темка-то такая следующая. Мастер-класс. Мастер-класс-то у нас дает со следующего выступления голова из Руслана и Людмилы. А покажет нам это... Клуб «Музыкальная среда». Представьте себе, что где-то на белом свете стоит большая голова, которая дает мастер-класс по авторским песням. Да, белые эти штуки. Молодец. Итак, музыкальная среда. Я обыскалась. Посмотри, а. Посмотри. Нифига себе, хоть спросили бы, можно взять, нельзя. Ну, спросил бы. Ну, одну оставь, ладно. Оставь одну. Ну, сказал бы, я уже всех тут думаю. Конечно. Куда? Я не могу. Вот, ну, пойдем туда сядем. Ну, с этой стороны обойди. А давай, пойдем. Представьте, слышно, да? Да, слышно. Да. Представьте, фестиваль, дождь. Представили! Даже представлять не надо. И бард. Мастер-класс. Я мастер. Мастер слова. Сейчас послушаю я вас. Пощу потом
учить всех вас я буду. Ну? Из-за острова на стрежень, на простор речной волны выплывают расписные стеньки Разина челны. Выплывают расписные стенки Разина челны. Выплывают расписные стенки Разина челны. Что ты, что ты, что ты, что ты? Я солдат 9-й роты 31-го полка. Отцовица, отца, топится, топится в огороде баня. Женится, женится мой миллионный Ваня. Не топись, не топись в огороде баня. Не женись, мой миллионный Ваня. Девки, девы, тута, тут, а моей Марфуты да нету тута, а твою Марфуту прогнали с институту, а девки по лесу гуляли, любовались на ель. Какая ель, какие шишки на ней. Ах, зачем ты меня целовала, жар сердечный в грудях затая, ненаглядно меня целовала. Тута! И клялась в основном я твоя. Соловей, соловей, пташечка, канареечка жалобно поет. Эх, распоет, да поет, репоет, перевернется и поет задом наперед. Эх, раз, два, море не беда, канареечка съела верблюда. Вот это да! Чтоб зрителя привлечь, не важен смысл, не важна речь, а важно звукоизвлечение. Пустяк мелодия, слова, ведь сила в образе, в движении. Молчи, пустая голова. Слыхал я истину, бывало, хоть лоб широк, да мозгу мало. Среди миров в мерцании светил одной звезды я повторяю имя. Не потому, чтоб я ее любил, а потому, что мне темно с другими. Не потому, чтоб я ее любил, а потому, что мне темно с другими. Так, так, всем этим вашим тяжелей цена пятак в базарный день. Ну, бард, чью песню пел бы каждый без слуха, голоса и нот, тот бард в бессмертии живет. А значит, надо петь попроще. На трех аккордах. Или на двух. В горах. У палатки. В поле. В роще. Тогда кому он нужен? Слух. И исполнять похоже надо. Чтоб каждый думал, я смогу. Попроще, хором и у кругу. Где новичок такой же рядом и тоже лупит мимо нот. Но песни, как и ты, живет. Yes.
гасят свои блески. По лучам рассыпал стройные березки, стройные березки что-то шепчут липам. Стройные березки что-то шепчут липам. Травы, травы, травы не успели под листы серебряной согнуться. Ха! И такие нежные напевы. Ха! От чего-то сердце в сердце льются. К милой подойду я, глаз поднять не смея. И от поцелуя, словно захмелею. И от поцелуя, словно захмелею. Эх, травы, травы, травы не успели. Ха! Отрасли серебряные согнутся. Ха! И такие нежные напевы. Да. От чего-то сердце в сердце льются. Да. Да. Ну вот. Как славно получилось. Ну, наконец-то получилось. Не то, что ты. Мне эти ваши мастер-классы, сказать по правде, мимо кассы. Ум отсеченной головы, без сердца и души, увы. Вот барды! Наконец познал им цену. И в их среде порою мы слышим вой. Не грифом лезть на сцену, не грифом и не декой лезть на сцену, а лучше бы душой да головой. Спасибо. Ну вот мы и рассказали вам новые сказки, все сообща, вернее, мы сочинили вам новые сказки «Лукоморья». А я теперь буду рассказывать эти новые сказки многочисленным туристам, которые приезжают в эти места. Мур. Понимаешь, это сказка, просто сказка. Может, Пушкина, а может быть и нет. Лукоморье засияет новой краской, и как минимум еще на сотню лет. Пусть Кощей от злости пухнет, пусть русалка с дуба рухнет, пусть упрямо леший бродит почем зря. И подальше от начальства, ближе к кухне, пусть дежурят 33 богатыря. А мы споем, ребята, хором вместе с дядькой Черномором, заменяя удалых богатырей. Лукоморье обойдем мы все дозором, затоптав следы невиданных зверей. Лукоморье обойдем мы все дозором, затоптав следы невиданных зверей. Понимаешь, это классно, очень классно, что мы все здесь в Лукоморье собрались. Русским духом пахнет здесь таким прекрасным, и чудес разнообразных завались. Но наступят перемены здесь, конечно, непременно. Лукоморье потеряет миг покой. Всем известно, бардам море по колено. Лишь была б у них гитара под рукой. Шимахханская царица превратится вдруг в певицу, а балде придется срочно обордеть. Мы воскликнем: «Бог, знакомые все лица!
Приходите наши сказки поглядеть. Мы вас кликнем, вас знакомые все лица. Приходите в Лукоморье песни петь. Приходите в Лукоморье. До новых встреч. И маленькое объявление. У нас здесь было две пенки, если нашли, их кто-то... Нашли, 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 нашли. Уже нашли, спасибо. Они весь вечер, а я их устала. Спасибо, они как... мне очень помогли. Вам всем спасибо. Концерт закончен. Всем большое спасибо за терпение. Спасибо. Погода была не очень. Спасибо! Спасибо!